Доллар по 530 тенге. Продолжит ли падение нацвалюта? Суд Перизат Кайрат. Споры, суммы, имена. Судебный сериал набирает обороты. Премьер-министр соизволил выйти к журналистам. В чем признался глава правительства? Многодетные семьи теперь не в приоритете? Кому же тогда положены пособия? Гадалки зарабатывают миллиарды? Почему им продолжают верить и нести деньги? Приговор по захвату заложницы в аэропорту Алматы. Чего добивался преступник? Шанхая больше нет. Нет, я не о городе в Китае, я о рынке на окраине Астаны. Его тоже зовут Шанхай. И сегодня утром он практически выгорел дотла. Пожарные много часов боролись с возгоранием. Огонь потушили большими усилиями. На месте развернули штаб пожаротушения. К работе подключились 165 человек и 62 единицы техники. Пострадавших нет, правда, очень сильно пострадали коммерсанты, арендаторы и работники рынка. Они лишились своих бутиков, товара и рабочих мест. Нас заверили, что госорганы занимаются вопросами пострадавших. Итак, он резко пошел в рост. Это я о долларе США. За вчерашний день американская валюта выросла сразу на 6,5 тенге и стоила в столичных обменниках по 533 тенге за доллар. На сегодняшнее утро официальный курс от Нацбанка 532 тенге 74 тиына. И это, надо сказать, исторический рекорд. Столько доллар официально еще не стоил. С чем это связано и не началась ли девальвация отечественной валюты? Пока неизвестно, госорганы молчат, общество волнуется и бежит в обменные пункты. Мы внимательно следим за ситуацией. О том, будет ли у нас девальвация тенге, вы узнаете далее в программе. Этот суд точно войдет в анналы отечественного правосудия, потому как такого я еще не видел. Большие цели, большие деньги, большие имена. Если вкратце, то вот суть этого громкого судебного сериала, который прямо сейчас проходит в столичном суде. К сожалению, видео из зала суда немного, он частично закрыт, поэтому приходится довольствоваться тем, что есть. Но здесь картинка не так важна, куда важнее суммы денег и имена людей, о которых говорится в суде, и которые просачиваются в информационное пространство. Итак, Перизат Кайрат – простая девушка с непростыми амбициями. Вот у меня, у постороннего наблюдателя всей этой истории возникает главный вопрос. Как юная особа с неоконченным школьным образованием могла проворачивать такие дела? В особенности собирать такие деньги, да еще из таких организаций и людей. На ее удочку попадались настоящие акулы бизнеса, как, например, Каспий банк, который перечислил в фонд Перизат аж 600 миллионов. Кстати, вот только некоторые компании, что дали деньги фонду. Как видим, есть те, кто перечислили миллион, а есть те, кто сотни миллионов. А такие имена, как Бауржан Байбек, Геннадий Головкин, вам что-нибудь говорят? Ух, чувствую, мы еще много нового и интересного узнаем из этого судебного процесса. А пока предлагаю послушать небольшой фрагмент, в котором педагог из Ниш Жанерке Саткымбекова дискутировала с Перизат. Напомню, педагоги и ученики из Назарбаев интеллектуальной школы оказались в числе тех, кто во время паводков перечислили деньги в фонд Безбергемс. Сумма 2,9 миллионов тенге. Теперь педагоги требуют вернуть эти деньги. На основании чего? Какие доказательства предоставили вам, показали, что действительно ваши средства были похищены? Ну, нет доказательств, что даже они не похищены, правильно? Не поняла. Тут же только идет. Тогда было просто расследование. Ну вот, я тоже хочу правды. Вот только судья принимает решение. А чтобы написать заявление, надо иметь факты. Капец. Кстати, слушая эту дискуссию, я отметил про себя, как же судья дает столько возможностей для защиты Перизат. В тех судебных процессах, что были ранее, например, по делу Шерзата Полата, у подсудимых не было возможности спорить и что-то доказывать потерпевшим. А тут все иначе. Ну да ладно, я небольшой знаток судебных процессов, а потому это мое личное мнение. И добавлю, что в рамках уголовного дела Перизат Кайрат потерпевшими признаны 47 человек. Среди них
рядовые казахстанцы, представители компаний, а также крупные банки. Продолжится судебный процесс на следующей неделе, и мы внимательно следим за этим бурным делом. Не секрет, что дело Перизата обсуждают все, оно, так сказать, у всех на устах. Эта участь не обошла и премьер-министра. Кстати, в начале недели Олжас Бектенов дал большую 3-часовую пресс-конференцию для журналистов. Сказать, что это было неожиданно, значит ничего не сказать. Это событие прозвучало как гром среди ясного неба, потому как господин Бектенов впервые, повторюсь, впервые за все время премьерства дал возможность моим коллегам так подробно расспросить и допросить себя. Замечу, совсем недавно знакомые жаловались мне, что прежние премьеры имели привычку встречаться с журналистами хотя бы раз в полгода, а некоторые даже раз в квартал. А нынешний соизволил после 1,5 лет работы. Ну да ладно, как говорится, и на том спасибо. Тем, которые были затронуты на той пресс-конференции, было множество. Я не буду перечислять их, так как об этом уже все сказано, написано и показано. Я о деле Перизат Кайрат. К примеру, задали вопрос о нем. Слушаем ответ. Показывает жизнь, что, к сожалению, расходуют нецелевым способом не только бюджетные средства, но и средства, собранные с граждан в виде пожертвований. Там яркий пример, он причем не единственный. Есть и другие примеры, просто это наиболее громкие, есть. Конечно, на мой взгляд, требуется соответствующая законодательная корректировка этих механизмов, чтобы расходование было подконтрольно и прозрачно. Я думаю, здесь в том числе и со стороны правительства на основе правоохранительных органов, я думаю, дадут нам конкретные механизмы, каким образом осуществлялось хищение, и можно будет принять какие-то законодательные поправки с целью профилактики подобного рода нарушений в будущем. Кстати, журналисты поинтересовались и о возможной девальвации нашего любимого тенге. Слухи об этом ходят уже долгое время. На что премьер ответил, что девальвации и резкого ослабления в правительстве не ждут. Замечу, эти слова прозвучали во вторник, а уже в четверг наша валюта перед долларом упала на 6 тенге. Это, наверное, еще не девальвация и не резкое ослабление. А что это тогда? Просто упал, отжался? А что вы думаете по этому поводу? Пишите в комментариях. Нам важен каждый голос. Итак, очень скоро, если быть точнее, уже через 10 дней в Казахстане внедрят новую концепцию социальной политики. Что это такое? Этот пилотный проект предусматривает уход от категориального подхода, а также внедрение принципа социальной справедливости в распределении благ между казахстанцами. Теперь в приоритете будет не многодетная, а мама, нуждающаяся в помощи. Есть у меня звание, скажем, многодетная мама. И рядом стоит мама, которая воспитывает одного ребенка. Она не работает, ей не хватает на ребенка и так далее. То в приоритете должна быть как раз та мама, у которой не хватает средств, а не многодетная мама, у которой предостаточно средств. В этом и заключается принцип социальной справедливости. Замечу, данную концепцию уже внедрили в 2 регионах страны – Шымкенте и Карагандинской области, а вскоре внедрят и по всей стране. Лично я, конечно же, поддерживаю тот факт, что надо помогать прежде всего тем семьям, что нуждаются в помощи. Тем более, если есть дети. Но, учитывая нынешние реалии, мне кажется, помогать надо даже тем, у кого и по 2, и по 3 детей, не говоря уже о многодетных. Нужно сказать, что расходы 4 прожиточных минимума не всегда являются объективными, потому что мы должны смотреть не только на систему и структуру доходов, но в том числе на структуру расходов. То есть, если мы возьмем всю структуру расходов, это потребительская корзина, мы должны увидеть, какие расходы на продукты питания, какие расходы на предметы первой необходимости, это вот такие вот бытовые расходы. Нужно видеть коммунальные расходы, то есть структура расходов семьи на самом деле достаточно сложная. Например, если в структуре расходов очень высокая доля затрат на питание, это не означает, что семья очень много ест. Нет, это означает наоборот, что доходы этой семьи недостаточно высоки. Если вообще смотреть на систему доходов в нашей стране, то есть если вот так вот ранжировать, стратифицировать, мы не европейское общество и не американское общество. Если посмотреть на структуру общества по доходам во всем мире, это, как правило, такой вот ромб. То есть что значит ромб?
В основном средний класс находится вот в этой, да, большой середине, и средний класс составляет 80%. Это о чем говорит? О том, что в среднем в мире заработная плата составляет от 3500 долларов до 5000 долларов. Например, в Европе это 3,5-4 тысячи долларов, в Америке это 5000 долларов. И население концентрируется вокруг вот этой среднемесячной заработной платы. У нас же стратификация общества по доходам – это, в принципе, Эйфелева башня. Что такое Эйфелева башня? У нас 80% населения получает доходы меньше, чем среднемесячная заработная плата. Вообще-то суть реформы правильная – распределение и помощь от государства по справедливости. Да, нуждающимся нужна поддержка в первую очередь, но и многодетных нельзя обходить. Скажите, много ли вы знаете многодетных семей, кто не нуждается в помощи? На самом деле это может привести, если неправильно будет проведена информационное сопровождение этих реформ. Потому что действительно нужно очень четко объяснить каждой семье, каждому домохозяйству, в чем заключается суть реформы, и каждый должен увидеть свои преимущества. То есть у нас очень много каких-то социальных напряжений происходит в силу неинформированности. То есть здесь нужно очень четко информировать. Это первое. Второе, система должна быть абсолютно прозрачна. То, что сейчас собираются цифровые данные, то есть собирается база данных, замечательно. Наоборот, это позволит действительно сделать помощь адресной. То есть мы увидим абсолютно все, ну, скажем, источники получения доходов, и можно увидеть все, ну, скажем, трансферты, да, то есть увидеть все расходы, всю систему расходов. В этом ключе это правильно. Но с другой стороны возникает вопрос, насколько эти данные будут защищены. То есть данные, которые собираются сейчас в стране, должны иметь защиту, в том числе цифровую защиту. То есть должна быть кибербезопасность по данным. Не должно быть никакой утечки данных, потому что это данные, которые действительно конфиденциальны, они касаются, ну, всех проводок, которые совершает то или иное домашнее хозяйство. Вот в этом ключе при правильном проведении реформ, при хорошем информировании, при экономической, скажем, такой безопасности, сохранности данных, это действительно важно, потому что, я еще раз считаю, тогда помощь будет точечной. Но, с другой стороны, нужно смотреть в целом на экономическую составляющую, ну, скажем, эффективность, результативность. В общем, эксперт права. Нам нужно больше информации об этой реформе. Нужна информированность населения. А то наши чиновники любят отделываться красивыми фразами и приводить удобные цифры. А потом на деле все выходит не так красиво, как хотели. Надеюсь, на этот раз будет иначе. Гадалки, экстрасенсы, маги, астрологи. Я думал, что с годами все эти понятия и профессии уйдут в прошлое. Казалось бы, ну кто пользуется услугами этих людей? На дворе 21 век, в стране вовсю цифровизация, интернет круче, чем в Токио. И тут на тебе, рынок эзотерики бьет рекорды. По данным Бюро национальной статистики, за прошлый год экстрасенсы официально отчитались об оказании услуг почти на 3 миллиарда тенге. Что случилось с нами? Почему мы опять верим во все эти гадания? Смотрите, есть несколько моментов про возникновение вот этого спроса. Я немножечко связываю это с психологией в том числе. Как это связывается? Сейчас очень актуальна стала проблема психологии, какие-то психологические трудности, травмы и так дальше. Соответственно, рынок понимает, что ага, спрос есть большой. В этот момент появляется огромное количество людей, которые легко, как одежду, меняют свои профессии. Соответственно, можем их назвать мошенниками. И тогда они уже начинают агрессивную рекламу. Соответственно, люди понимают, что ага, на их боли куда-то нажимают, им нужно как будто бы что-то с этим делать, и срочно нужно лететь. Точно такая же история с эзотерикой, в принципе, в любом виде. Из-за того, что становится это в каком-то смысле популярным, как будто бы разрешили об этом говорить, потому что если мы уходим в средневековье, это в принципе всегда это было. Это было, они пользовались неким спросом, но об этом не говорили, потому что это было страшно. Сейчас об этом можно говорить, и опять же, в этот момент мошенники подключаются и понимают, ага, мы, похоже, тоже можем об этом говорить и можем зарабатывать огромное количество денег. И тут, наверное, тоже важно немножечко разграничить про то, что люди, которые действительно имеют какую-то там квалификацию в любой из профессий, они немножечко в тень попадают.
Потому что мошенники, которые могут ярко обещать какие-то громкие лозунги и агрессивной рекламой управлять, ну, пожалуй, они перетягивают к себе огромное количество клиентов из рынка и формируют некое мнение об этой истории в целом. Однако в столь бурном росте рынка эзотерики госорганы видят совсем другую причину. А все дело в отмене единого совокупного платежа ЕСП для самозанятых и появлении обязанности регистрировать индивидуальное предпринимательство при годовом доходе от 1 миллиона тенге или 12 минимальных зарплат. Если раньше гадалки работали неофициально, теперь же стали отображаться по статистике как субъекты предпринимательства. Ну, как бы там они ни отображались, факт в том, что люди продолжают верить им и ходить к ним. Не значит ли это, что население в определенном кризисе? Люди, население, которое обращается к эзотерике и вообще, в принципе, к любому там, психологу или специалисту помогающему, он находится обязательно в кризисе, потому что ему как-то сложно и нужно найти какое-то решение. Но если мы говорим про в целом веру в это, тогда сложно сказать, правда, про кризис, потому что в целом в жизни может быть все хорошо, кризиса нет, они просто верят в то, что именно так есть. Есть разные веры, которые приняты для нас. Это условно проверенные, условно доверенные несколько. А этим верам, ну, как будто бы они не такие официальные, звучит так. И тогда очень сложно как-то встроиться в эту систему. Там очень много нюансов и подводных камней. И тогда это, правда, может быть не про кризис, а просто про веру, про выбор, про понимание, про чувствование. Потому что если мы рассматриваем с точки зрения психиатрии в целом всю эту историю, тогда человек, который верит в Всевышнего, что Всевышние силы какие-то, это тоже безумец. Ну, потому что в реальности нет ничего такого. Вот в реальности есть я, вы, стены и все, что нас окружает. А то не факт, что есть. И похоже, ты веришь в то, чего нет. Вот ключевые слова «верить в то, чего нет». Похоже, люди занимаются этим всю свою историю. Но с другой стороны, как жить без веры? Она же дает нам надежду. И заканчивая эту тему, замечу, что у госорганов нет статистики по самому большому городу в стране – Алма-Ате. Во всех других городах гадалки и экстрасенсы есть, они отчитываются, платят налоги, а вот в Алма-Ате их нет. Какой-то парадокс. Я вот не знаю этому объяснения. Может, вы что-то знаете? Пишите в комментариях, мне будет очень интересно. На днях в Алма-Ате вынесли приговор по делу о захвате заложницы в аэропорту. Напомню, в начале марта человек по имени Машрабек Баратов взял заложницу сотрудницу службы досмотра. Полиция пыталась провести переговоры, но безуспешно. Преступника удалось обезвредить благодаря провожающему, который предложил себя в заложники вместо захваченной девушки. Героя зовут Муса Абдраим. Так вот, 16 июля суд вынес приговор по этому делу. И окончательно назначить Баратову к отбытию наказания в виде 11 лет лишения свободы с отбыванием наказания в учреждении уголовно-исполнительной системы средней безопасности. Меры пресечения в виде содержания под стражей сохранить прежней до вступления приговора в законную силу. Скажу честно, в этом деле много неясностей. Неясно, зачем Баратов захватил заложницу, но при этом не выдвигал никаких требований. При этом уже на суде все участники процесса заявляли, что расследование провели с нарушениями. Дело вернули в прокуратуру. И вот только теперь вынесли приговор. Кстати, подсудимый тот самый субъект, что годом ранее ударил женщину в автобусе. Тогда он отделался условным приговором, но теперь все по-серьезному. В этой связи скажу еще об одном приговоре, который вынесли сегодня в Астане. Я о деле Карины Госман, ранее носившей фамилию Мамаш. Суть этого громкого дела заключается в следующем. Бывший супруг Карины, Сакен Мамаш, обвиняется в многолетних истязаниях своей супруги.
В итоге экс-дипломат лишился работы и попал под следствие. И вот сегодня огласили приговор. Он получил 6 лет колонии средней безопасности и был лишен дипломатического ранга. Напомним, мы внимательно следили за этой историей, очень подробно ее освещали. Карина не раз приходила к нам в студию и, кстати, придет еще раз на следующей неделе и расскажет о своих эмоциях, переживаниях и о том, насколько она удовлетворена приговором суда. И в завершении сегодняшней программы вот о чем. Недавно в сети разлетелось видео, где один взрослый мужчина стреляет в других из рогатки. Причем стреляет он не по птицам, а по людям, и не по простым, а по полицейским. Естественно, это видео вызвало огромный ажиотаж. Что, мол, да как, где это видано, чтобы в нашу доблестную полицию пуляли из рогатки, ну и так далее. В общем, после проведенного расследования выяснилось, что это начальник местного отделения полиции. Непонятно, таким образом он воспитывал своих подчиненных или просто игрался. Не поняло это и высшее руководство, а потому героя видео просто уволили. Теперь у него масса времени побегать с рогаткой не только за людьми, но и за птицами. У меня на этом все. Берегите себя и увидимся прямо по Кунаева.